Вони їхали, їхали і нарешті доїхали. В принципі, просто в касу після пісні Цигані, тільки що сповнила нам Шакіра. У нас такі ж самі цигані. Откуда хлопці приїхали. Вони приїхали із міста Кременчук. Ми дуже раді, тому що вони сьогодні тут покажуть, тому що ми з ними списувалися, і я мала шалину надію, що ви також їх побачите на власні очі, тому що вони вміють те, чого не вміє навіть Вадим Ярошенко. А він вміє майже все. Спасибо, Юля. Все, п'ять баксов отработала. Ну, Теперь давайте представим наших гостей. У нас в гостях сегодня команда Тим Тора. Поехали! сегодня в нашем эфире, ну, хлопцы, честно, если бы у меня не было хлопцы, я бы сразу вас всех четырех на побачение забросила. Вы такие умеете. О, Боже, все, да тримай ш... меня. Опять ми, -ми, -ми. У Юлии Кореновской сегодня просто какое-то невестинное настроение. Ребята, здравствуйте. А, сразу же вопрос, который ну, просто висит на языке. Говорят, у вас очень и очень часто меняется состав коллектива. И после того, что я видел, после того, что вы вытаряете этой палец, этим копьем, в принципе, понятно, почему. Или же есть еще какие-то причины, почему меняется состав? Ну, состав дополняется чаще всего. Если какие-то люди уходят с команды, то просто из-за своих каких-то жизненных там, обстоятельств они Ну, і ранені і не так танцюють, звісно. Да. Ну, я, я просто виїжджаю в інші міста. вчитися. Давайте понял. пояснимо нашим глядачам, що саме входить э, до вашого такого масштабного танцю. Тому що тут не тільки елементи брейк які які ну, я особисто побачила, тому що я на цьому зростала у свій час. Ну, ми. Юля, не все а, по тебе знаем, вам сказати. В общем, наша команда була основана в 2007 році. Э, у нас так вийшло, що. Идет соединение всех стилей разных. Главное это экстрим маршал артс, это западный стиль, его продвигают, рекламируют в Северной Америке. А остальные такие, как брейк-данс, фриранд, рикинг. Вот что-то подобное. То есть, в принципе, общего названия, да, которое характеризует, может быть, этот стиль. Нет. Это солянка, да, своеобразная уже такая это, вот. Уже компиляция. Вот. А скажите, это все-таки это единоборство или танец? Я не могу понять. А тут есть разные моменты. Вот у нас в команде очень много людей, которые занимаются профессионально боевыми искусствами, кто-то вот профессионально брейк-дансом, кто-то прыгает. Тобто кожен на чомусь своєму спеціалізується і хліб іншого не забирає. Думаю. Тобто, якщо хтось із вас там ненароком, не знаю, захворіє, то інший не може підмінити. Ви по-своєму індивідуальні кожен Думаю що можу замінити, яких ще людей, тому що как бы, у нас кожен чоловік по своєму унікален, кожен задействований, у кожного є как бы, свої життєві проблеми, тому ми стараємося вибираємося. Собираемся и выступаем, как только можем. У, у нас с... есть... Да? Же, чем Сережа Гордеев, которого на телеканале вот. мы уже бачили. Вот. У нас есть информация просто по поводу того, что помните наверняка у нас на канале был конкурс для того, чтобы попасть на концерт Бритни Спирс. Необходимо было просто классно оттанцевать. На и улице. Господин Гордеев, непосредственно тот человек, который на улице, спасибо, что именно это вы подчеркнули, сделал так, что его выбрали. Выбрали народным голосованием. Это был ты. Это будет. Расскажи, пожалуйста, что было на сцене, потому что я на концерт не попал. А ты выходил на сцену и. Да, реально сначала постирал. нас собрали, а, дали нам контракты, мы подписали их, чтобы нельзя было там ни прикасаться, ни фотографироваться. Пиздец загрузил фургончик и вид. Да, документы <с забрали <с всю настройку. Скажи честно, хотелось прикоснуться? Хотелось тут 2 метра было до нее всего лишь. В принципе, для тебя, который может в прыжке преодолеть три. Ну Ничего. да. А может быть стоило, слушай, психануть так вот, ну, знаешь, но, но, зато оторваться уже. Не, я думал, просто у нее такая потанцовка сильная была, думаю, <говорит> оторвут после концерта. Сережа, ты можешь сказать, что в принципе это был наимасштабнейший концерт, в якому ты брал участие, как властный танцюрист? Да, это бы был в самый такой концерт, палац спорта. А много людей, а еще из Бритни Спирс, это выходишь, свет, люди, э, адреналин был очень хороший. Мне очень понравилось. А скажи, вот это после того, как ты потанцевал с Бритни Спирс, ты после этого попал в команду? Нет, я уже в команде очень давно. С самого начала. Ну вот старики, мы с очень самого начала начали и идем дальше. Но ты знаешь, что теперь вот так вот в любую команду обратись, скажи, ребят, я вообще с Бритни Спирс танцевал. Я думаю, у тебя вообще проблем не будет. Oh, конечно, с другой стороны, теперь куда же отдавать такой? Что Таким ваших выступов? Вы выступали вот у обличи э, обличии Сережи из чи собираетесь вы давать концерты как коллектив э, за кордоном? Чи уже давали, возможно? Не, если, если будут перспективы, то Вы готовы снова приглашение... подписать контракт, у фургончик и поехали? Да, так? на стройку. <свят> Не, ну мы как бы готовимся сейчас вот еще подождать немножко и как бы если все нормально будет, поедем в Турцию на контракт, как бы начнем, попробуем, как оно, что это, вот. Мы желаем, чтобы у вас все получилось, чтобы вы порвали всех просто на британский флаг, а наш украинский подняли так высоко, чтобы это было видно даже в Турции. Ребят, большое спасибо. У нас была команда Тим Тора сегодня в гостях. Спасибо за веселый танец. Да. Денег, Невич, Людмила Владимировна. Мама с днем рождения. Это мама? Мама, да как зовут? Хиневич Людмила Владимировна. Еще раз. Людмила Владимировна. Людмила Владимировна. Мы вас поздравляем. Спасибо за сына, за такого. Доброе утро, Гутен Морген.